Вы смотрите обзор товара секатор с эфесом и храповым механизмом. Ссылка для покупки находится в описании под этим видео на YouTube. Лезвие секатора изготовлено из высококачественной углеродистой стали, остро заточено и закалено. Покрытие тефлон защищает верхнее лезвие от коррозии и препятствует налипанию грязи. Ручки изготовлены из легкого и прочного ABS пластика. Нижняя рукоятка имеет защитный эфес, предотвращающий травмирование руки. Храповый механизм многократно увеличивает силу реза. Технические характеристики. Размер – 205 мм. Максимальный диаметр реза – 8 мм. Материал лезвия – сталь. Покрытие лезвия – тефлон. Материал ручек – пластик. Тип пружины – спираль. Фиксатор лезвия – да. Эфес рукоятки – да. Храповый механизм – да. Если вы смотрите этот ролик на YouTube, то заказать товар можно по ссылке, которая находится в описании под этим видео.